отпускаю. Начала с 1/4. И как бы давление, оно еще меня мучило какое-то время. Но бонусом тоже у меня и протрузия, и грыжа 7 миллиметров. И буквально где-то через неделю я стала спокойно делать свои дела и даже начала забывать про свои грыжи. Это мне, конечно, очень понравилось. Дальше больше ушли судороги в ногах, мучили меня ночами, тоже очень быстро ушли. Марина опять будет ругать, записывайте, что у вас ушло. Честно говоря, ушло много чего. Ну, довольна я еще тем, что в моей семье у сына был артрит коленного сустава, и он его сильно мучил. Вот сезон, особенно осень-весна, опухает колено, не может идти на работу. Он их пропил где-то 8 месяцев, и потом получилось так, что не стал принимать, но про колено мы забыли. Он очень доволен. У мужа прошли боли в суставах, локтевые и плечевые суставы мучили, тоже прошли. Но чем я особенно довольна, супруг не мог прибавить вообще ни грамма веса, а тут он 10 килограмм прибавил. И совсем другой человек, совсем другой вид. Он был очень худой, и это было не совсем хорошо. А сейчас все нормально. У внучки моей еще скажу, ей сейчас уже 5 лет исполнилось, но она родилась с пороком сердца. И проблемная была, в общем, даже хотели в Москву отправить нас, но вот и с пандемией у нас не получилось поехать. И благодаря нашему детскому продукту, я считаю, что нам он очень помог, потому что, когда она УЗИ делали, она, Воронкова, всегда нас как бы ругала: быстрее везите ребенка. Теперь все хорошо. С Москвы были, с Бакулевской клиники тоже проверили. Все у нас нормально. В итоге ты подходила к наш продукт. А как? Когда я почувствовала такие продавления, это уже тоже забыла. И, храп тоже, да, сын заметил. Видимо, я-то, наверное, не знала, а он что-то там писал по работе и где-то до полуночи. И говорит, я 2 раза подходила, я там сплю в зале, и он я, говорит, 2 раза выходила, прислушивался, что дышишь. Обычно, как слышно на весь дом, а тут... перестал. Это храпушок. Остальные мелочи. Да, остальные мелочи. Да. Забывает Марина человек, подскажет. конечно. У меня проблемы по-женски. Фибромиома больших размеров, она уменьшается. Я думаю, что без операции все пройдет. А самое мое такое заболевание — аутоиммунный тиреоидит. И там тоже все идет, как говорится, на улучшение. Вот что вам сказать? Я очень довольна. Сколько ты скинула? Я скинуть? Вот с весом у меня, видимо, из-за того, что гормоны, я как бы пока 4 килограмма, но я хочу больше. Я хочу больше. Спасибо. А сколько вы 7 принимаете? советую. А 20 года января, вот 3 года.